Все, пошел снег убирать опять. Че далеко пошел? Сука. Так же, как я убирала, блядь, сейчас около его будки. Ну все, есть уже кому убирать снег. Так что можно трактор не Сфоткай. делать. Сделай на фото и сфоткай его с лопатой. Сделай на фото, бегом. Да вон я фоткаю. Фотка еще. О. К дому. Сука. Смотри, упирается в дом и все обратно. Все, устал? Ты видишь, тут убрал, пошел туда убираться, блядь, все не видно. За дом, блядь. Выключи.